Пользуясь случаем, хочу передать привет. Скажу вам, пользуясь случаем, аэропорт. Приехал встречать Жанну. Она улетала в Россию, потом в Эмираты, в Арабские, в Абу-Даби. Атмосферу покажу вам. Все спокойно, все хорошо, народу так в меру упитано. Нормально, в общем, как обычно. Все от рейса зависит, какой-нибудь рейс приедет и стоечки забьются. Так, все стойки работают. Все хорошо. Мераба, Аркадашлар. Это значит привет, друзья. Практикую потихонечку турецкий. В поисках новых мест. Вот мы нашли такое местечко. Точнее, не мы нашли, Сема нашел. Привез нас очень классно. Это в сторону СРСУ. Отметочку я вам поставлю где-нибудь в Телеграме. Туда заходите, подписывайтесь обязательно. Там забьете прям, не знаю, кафе СРСУ. Я там оставлю меточку. Не знаю, там название нет. На первый раз сюда приехали. Смотри, как и отель есть. Там даже вон бассейн. Все, вот такие маленькие виллы, домики, чтобы можно было пожить. И здесь вроде бы как прям грузинская даже кухня есть, хинкали и так далее. Давайте я вот вам вывеску покажу. Вот эти грузинские рестораны, там можно внутри посидеть. И здесь еще есть на улице, есть такая кальянчик зона, мангальная зона. И речка, и есть вообще прикольная атмосфера. Эти уточки плавают или гидровороны, кто-то можно там даже посидеть. На такой веранде возле реки. А там у нас пляж СРСУ, кто был, знает. Такая атмосфера внутри у нас. Вот мы всей нашей большой компании собрались перекусить. Ну, еще говорю, что здесь чуть живая музыка происходит, поют песенки. Смотрите, как уютно камин. А вот она и сцена, кстати. Я давно мечтал где-то здесь поесть хинкали. Я их очень люблю. Вот нашли. Сейчас вам по ценам покажу. Так, ну все, вот наш виновник всего места, который нашел это местечко. Мечту мою сейчас осуществим с хинкалями. Пятницу, субботу, воскресенье, танцы для русских. Придем. А есть у вас цены в рублях, да? Такие эти ценники, как у нас, да, раньше были. Такие же ценники. Эти салат свежих огурцов 60 лир. Салат свежих огурцов 100 лир с помидорами. Очень много-много всего. Что ставьте на паузу и разглядывайте. Я сейчас что закажу вам. Скажу, что заказал. Вот смотрите, то, что я люблю. Хачапури по-аджарски. Это как лодочка. 200 лир стоит. Но цены не дешевые. Там на 4 можно умножать. 800 рублей получается. Ого-го, прям цена ого-го. Хинкали, вот я люблю, смотрите, по 30 лир. 4 умножаем, да, по 120 рублей штучка. Ну и посмотрим, какого размера они будут. Вот, ну, суп харчу, к примеру, да, 170 лир. Цены, да, не маленькие. Приличные. Но попробовать хочется. Так что, что смотрите, на паузу ставьте. Так, сейчас пошел немножечко прогуляться, вам показать. Видите, такие домики. Детская площадка здесь. И запах просто божественный вообще. Это типа пикник, как я люблю говорить. Гумачок, что знаете. Прям классно. Здесь даже можно зайти и посмотреть цены на домики вот на эти. Сезон, жару, наверное, прикольно. Вот эти бассейн еще вот так вот есть. Сейчас, если не сезон, он не работает. Вот тут такая чиллаут-зона, скажем так. Запах здесь просто потрясающий. Как знаете, здесь осень, такое даже ощущение, что как будто какие-то эвкалиптом, что ли, пахнет. Как будто эвкалиптовое дерево здесь. Очень классно. Так, а смотрите, кто у нас тут плавает. Черепашка. Такие водоплавающие здесь обитают. Так, вот такие тут по-аджарски хачапури. Лодочки наши. Почему всем так, вот заказали еще хинкали. Женя один. Мне 2 тогда. Вот тут всего. Как я давно не видел в Турции. Счет по-русски. Все по-русски написано. Так, что сейчас уже свечерело, вот уже на танцы, да, мы приготовились. Под Меладзе сейчас будут танцевать. Все очень вкусно, самое вкусное это хинкали. Мне больше всего понравилось, прям очень вкусно. Приехать, прям одни хинкали есть. Так, смотрите, вечером как красиво фонарики загораются. Вино там очень веселое, вино у них домашнее, разливное, девчонки. Выпили немножко, да так весело. Смотрите, как тут вечером. Здесь музыка, здесь можно кальян курить. И Жанна танцует. Место веселое такое. Доброго денечка всем. В общем, здесь, в Турции, Кони-Алты у нас завелся, знаете, кто? Завелся такой челлендж, как сейчас модно говорить. В общем, люди ходят пешком всю набережную. У нас набережная от горы вот Антой до Лимана. Лиман это переводится как порт, значит, район у нас есть Лиман тоже. Кстати, очень хороший. Но не портовый, порт еще дальше туда. 8 километров. И вот сейчас вот мода пошла вот так вот ходить.
Мы что-то все смотрим. И вот Жанна, он идет, тоже сторис снимает. Решили тоже пойти пройтись. Вот уже дошли до бич-парка. Но мы не с самого начала пошли, мы на машине приехали, бросили ее и пошли. И вот я иду сейчас разглядываю, смотрите, вообще сезон уже, там столько народу было, отдыхающих, прям на пляже, потому что жаришка какая-то, 22 градуса, я иду уже весь мокрый, пока прошел. Вот, это у нас с вами уже 1 марта, да, кстати, сегодня весна, я и забыл. Вот. Но вы это позже увидите, потому что я что-то сейчас немного снимаю, мне еще остались видео с отелей. Вот, я потихоньку там сюда клепаю, реально нет времени на монтаж, что-то целыми днями бегаешь, по квартире езжу, снимаю, то там подписчики приезжают, с ними бегаю, тоже показываю квартиры. Домой приходишь, сил на монтаж нету. Смотрите, сколько этих байков, это все можно арендовать. Приложение Марти скачал и поехал. Надо мне как-нибудь попробовать, потому что я еще не пробовал, на самокат катался, на этих штучках нет. Здесь уже сезон в разгаре, народу прилично, ну как бы немного, а прилично, нормально. То есть сейчас сезон уже, знаете, как сместился, он уже зимой сезон, потому что раньше говорили сезон, это когда летом приезжало много народу. А сейчас народу и зимой тоже достаточно, мало кто уезжает. Вот, и поэтому, видите, как атмосферно. Это у нас будний день, не выходной. В бич-парке мне здесь очень нравятся такие сосны, пихты, облепихты. Я здесь уже в бич-парке 100 лет не был, и вы тоже, да? На моих видео, смотрите, какая атмосфера, мне всегда здесь очень нравится. Здесь огромное количество кафе, на любой вкус можно взять. Мясо, рыбу, мидии. И вот так вот сесть с таким прекрасным видом, трапезничать. И, кстати, наши любимые, смотрите, тавуку здесь. Курочка, ресторан. Здесь есть такие кафешки, мы сейчас там проходили. И там все сидят с ноутбуками, с компьютерами. То есть такой workplace, рабочее место. Как он там по-другому забыл называется. В общем, там все сидят и работают просто. 2 кофейни там есть. Так что видите, как пришел с такой природой, можно и работать удаленно. Так, давайте еще немного, здесь уже летняя атмосфера. Смотрите, как все там люди купаются, загорают. Здесь кафе, музыка, цветы. Какая красота, да? Цветы. Напитки, welcome дринки, бочки. В общем, все. 1 марта, сезон открыт. Летний причем. Я открываю не весенний, а летний сезон. Сейчас купаться пойду. Сейчас до машины плавку возьму и за ныр погнали. Блин, будний день, смотрите. Что, никто не работает, что ли? Вот там уже стабборд приготовили на прогулочку морскую. Прям атмосфера, я говорю, идешь, все это все. До плавок добежать быстрее и нырять. Так, ну что, вот так вот, не торопясь. 10 километров нагулял, 627 калорий съела. Теперь можно пойти что-нибудь съесть на эти калории. Там, ну еще не дошел, у меня там машина. Не до конца бич-парка мы дошли, и не от самого начала туда шли. Говорят, что очень полезно гулять. Но мне, честно, больше велик нравится. Я бы лучше на велик, потом к ним тренажеры заехать, в общем, набрать то же самое количество калорий, но других чуть-чуть я люблю более тяжелые тренировочки и велосипед. Ходить не люблю, у меня опять спина разболелась, пока находился. У нас тут еще конная полиция ходит. Детям очень нравится. Так, думаю, чем же перекусить. В общем, взял себе мидии, они фаршированные с рисом, пакетик себе с лимончиком. Еще пойду на пляже покушать. 5 шакир дали. Так, ну что, наконец-то вот я дошел. Вот оно и море, конечно, сейчас буду делать. Заныру, проныру. Все, детишки тут купались, как летом вообще. Смотрите, вода чистая-чистая. Сейчас я замерю, не буду тратить время, хочу сразу бегу, прям не трогая воду, забежать. Сейчас же вам сколько градусов. Вода вообще прозрачная, ее даже не видно. Отличается, смотрите, какой. О, кайф вообще. Короче, 18,6 показывает. Сейчас собьется. Супер. Не холодно вообще, класс. Побыстрее было. Потом просто лечь так. Галька, кстати, теплая. И лежать. Так, давайте я вам покажу мини. Вот я взял 10 штук на 20 лир. Если берешь меньше, там одну штучку, она вот 4 лиры стоит. Ну, есть там покрупнее. Если поймешь, что вот ее так открываешь, и там мидия с рисом. И ешь.
Так, вот, всем приятного аппетита. Какой вот у меня обед импровизированный получился. Ну что, я последний раз так давно это ел, это, кажется, так вкусно, я уже даже забыл. Так вот мидию берешь лимончиком. Ох, оно там еще со специями. Вообще обалденно, конечно, очень вкусно. Чуть островато, но мне самый раз. Так, ну что, ребятушки, поскольку видео еще не вышло, скорее всего, оно видит, что с темы разгар жары, разгар лета, весной, 3 марта, смотрите, сколько народу. Я, смотрите, в футболке, в легких шортах, жарко вообще, пипец. Это у нас сейчас уже вторая половина дня, 4 часа, мама моя отдыхала, шла вся обгоревшая, загоревшая, в общем, погода просто огонь, смотрите, сколько народу. На пляже места нет, пальмы распустились, в общем, атмосфера прям мега летняя. Прям, знаете, едешь и прям вкус воздуха, есть такой вкус летний, когда, знаете, на отдых приезжаешь и вот его ощущаешь. Вот я сейчас ехал и реально ощутил такой летний, теплый вкус сезона турецкого. Анталия, Коня-Алты, набережная. Прямое включение, как всегда, в Инстаграм, в Телеграм, так что подписывайтесь. Вот, а здесь я так в течение месяца что-то снимаю и закидываю вам. Может, что-то быстрее, отельчики плюс идут следом. Все, в общем, я кататься. Ездить на велосипеде мне нравится куда больше, чем ходить пешком еще. С музычкой вообще красота. Можно проехать километров 40 вместо того, чтобы пешком идти 10 или 5, то и больше. На велике класс, обдувает, едешь, прям картиночка меняется быстренько. Так, доехал сегодня до бич-парка. Здесь позаниматься на воркаут-площадке. Единственные трубы толстые, не покувыркаешься, не полетаешь. Да я уже, наверное, год не занимался. Я вместо активно так вот крутилками всякими слетаю с турника. Ну так, чисто подтягиваться, жим на брусьях. Вообще классная местечко, да? Как вам? Специально кручусь, чтобы вам показать. На этом можно на скейте, на роликах. Деткам, видите, тоже попражняться можно. Я вот все время говорю, что набережная широкая, длинная. Вот сейчас иду и такой сомну, нифига себе она у нас широкая. То есть, когда, знаете, людей нет, кафешками не заставлено, смотришь, просто широкая, длинная. Вон туда половинка и туда чуть меньше половины. Такая вот красотища. Тут все сейчас после тренировочки сразу нырять. Замер-промер. О, классно, искупался и лёг так. Шум прибоя послышно. Давайте немного заряда вам морских прозрачных вечерних. Закате. Там за кафе музычка в акции играет. В общем, пляж оживает. К летнему сезону готов. Смотрите, кафешечки уже как в сезон выставились туда, к морю выползают отсюда. Там вообще, откуда я уезжал, вообще живая музыка уже была. В общем, весело так прям. Хочется поехать, поставить велик уже на вечернюю прогулку на набережную прийти. Погулять, посидеть, бокальчик чего-нибудь пропустить. Сок там, вообще что. Ты что любишь? Так, ну что, ребятушки, доброго денечка всем. Че, у нас новый челлендж. Уже второе утро. Мы на велосипедах. Все, мы вот вдвоем катаются. Все ходят пешком, а мы на великах. Сейчас всю набережную Коня-Алты проехали. Сейчас дальше едем по всем красотам. Здесь чуть горочку надо подняться. Вон у нас вся набережная Коня-Алты. Оттуда мы приехали. Прям по велодорожке, до сюда до конца идет. Кто помнит, Рикс с Даунтауна здесь жили. Вот здесь спускались на лифте пешочком. А вот по этой дорожке я уже, наверное, не знаю,
год или полтора не ездил, не ходил. Есть очень классное скалистое место. Здесь вы недавно могли видеть, мы купались с вами. Там на островке. Здесь, кстати, есть прокат саббордов. Видите, люди берут. И можно прям до Калеичи доплыть. Сейчас, наверное, тоже надо будет потихоньку открывать. У меня же есть сабборд от БСТВ. Вот, надо будет всеми еще сделать сабборд, и можно вдвоем путешествовать. Хоть куда, хоть в Кемер, куда угодно. Народ купается, вот некоторые. Очень классно. Едем дальше, горочку. Горочку отключаю вас. Буду немножечко пыхтеть. Так, вот забрались сюда наверх. Смотрите, здесь миндаль цветет. Очень красиво. Видите, как розовый и белый. Ну, я не натуралист, я не знаю, что это миндаль. Женщина сказала, вроде миндаль. Вон сколько миндаля. Орехи есть, нет? Мне же ближе поесть, вы знаете. Все равно очень красиво. Мы сегодня все, мы разведаем места. Интересно, здесь, смотрите, смотровые площадки такие. Можно подъехать и себе взять стульчик с собой, пикничок. Яйца наварить, огурцы нарезать, помидоры, кашку. Детские площадки, панорамы. Мераба. Вот здесь кафешки. Здесь кафе с сердцами. Ямач. Если кто здесь вдруг был. Здесь, смотрите, такая прям дорожка. Вот можно по ней на велосипеде, пешком ходить. Туда-сюда спускает. Вон еще кафе. Big Man. Вообще прикольно, конечно. Видите, как панорама такая. Приехать, лавочки. С собой термос взять. У меня, кстати, есть с собой термокружечка с кофейком. И посидеть так. Покайфовать с таким видом. Прекрасно. Обалденно, что скажешь, да? Там что, водопад, что ли? Пена какая-то. Волны. Смотрите, какой ресторанчик красивый, зеленый. Вот классно на велике едешь, все смотришь, все видишь, новые места узнаешь. Они там пешком ходят. У них там свой челлендж пешком. Они ходят туда-сюда, туда-сюда. Ну, там 10-12 километров у них получается. Туда-обратно они не до конца там ходят. А на велосипеде за это время можно вон куда уехать, открыть для себя новые места. Интересные. Детские площадки вон есть. Классно. А пахнет уже шашлычком с утра. Ой, социальный тут какой-то парк. Смотрите, какая красота. Тут даже бассейн. Все. Вот куда надо ездить. Трапезничать. А мы все Конь-Алты. Вот здесь. Я думаю, мы сейчас дальше не тянем, да? Да. Ну что, мы на велосипедах нам можно. И поесть что-нибудь. Давай подойдем, посмотрим. Смотрите, здесь есть Робертс кофе. Они, кстати, приятные цены на пенные напитки. 65 лир последний раз было разливное. Нефильтрованное. Минимум. И этот папирольчик у них тоже недорогой. И так, перекусить что-то можно. Не очень большое меню, но есть что перекусить. Вот Great Bite еще. Так, вот одна кафешечка, менюшки. Цены 120-160, это салаты. Недешево, да? Что тут, а в начале что, завтраки были? Да, завтраки. Какие-то недорогие цены были. О, по 30 лир, что такое, кошар? А, это просто сыр. Это то, что к турецкому, этому отдельно все. Ну, недешево получается, да? Это вам и не Конь-Алты. Конь-Алты Ресторанный. Ресторанный, да. Что там дальше, шелестни? Вот, А, вот типа турецкий завтрак, да? Да, вот тоже. 370 лир. Ну, Роберт, смотрите, какой здесь приятный. И детская площадочка маленькая есть. И вид там панорамичный должен быть просто. Так, ну панорама здесь вообще потрясающая. Места надо, конечно, занимать. Все хотят съесть там. Панорама, ну, ценник чуть-чуть отличается. Подороже, чем наш Робертс кофе, Конь-Алты. То есть у нас 65 лир стоит пиво. Нефильтрованный, здесь 95. Ну, естественно, такой вид. Топчик места. Поэтому, ну и так, цены по меню тоже чуть подороже. Видимо, у них не как в сети, как по франшизе, каждый ставит, что хочет. Выехали на дорожку, это у нас уже, ну, то, что после Риксис Даунтаун, кончается Конь-Алты и начинается Мурат Паша. Это у нас Денис Махале. Денис в переводе означает море Средиземное. Ну, вот сейчас там уже старый город скоро будет, Калеичи. Смотрите, как здесь красиво тоже, парки, фонтаны. Даже тренажеры есть, можно позаниматься. Блин, вообще классно, конечно. На велосипеде очень удобно путешествовать здесь. Доступность очень такая хорошая. Транспортная. Все, а там у нас сейчас с вами уже будет этот старый город Калеичи. Эти парки, детские площадки есть для малышей. Можно тоже
детками приехали. И вот везде, куда ни глянь, везде панорама. Там, тут, куда ни спустись. К любому месту подъезжаешь, и везде у тебя красота. Там, видите, еще можно спуститься, вниз походить. А вон порт, вот все уже. Калечи. Вон пляж Калечи. Опаньки, вот так вот и незаметно мы доехали до старого города. Порт Калечи спустились. Вообще едешь, да, все, он даже незаметно, не ощущаешь. Мы еще так заниматься. Да ладно, здесь одна горочка. Но мы еще так не спеша, там остановимся, поболтаем, тут остановимся, посмотрим. А быстро, мне кажется, вообще можно за 20, за 30, наверное, доехать от дома. Все прям дать цель себе. На самом деле близко получается, можно пешочком дойти. Надо нашим дать задание, чтобы не спать сюда, Галя. Завтра должны идти сюда. Наверное, чтобы они сюда шли пешком, а отсюда на трамвае поедут. Можно спуститься, рыбку ловить, просто на камнях посидеть, порелаксовать. Вообще обалденно, а? О, красота, море чистое, покупаться тоже можно стоять. Вон, понял ты, куда мы приехали. Вон оттуда от горы, по набережной, вот так, вот так, вот так. До отсюда добрались. Ехать на самом деле ерунда вообще. На соборе тоже быстро плыть вдоль набережной. Я тоже всем говорю, давай велики оставим, поехали, покатаемся. В Кемер куда-нибудь, еще куда-нибудь. В Лару можно поехать. Тут, кстати, есть как трамвайчик такой ходит. Он до Кемера, то есть туда-обратно курсирует все время. Там рыба, ничего себе, я не знаю, видно вам, нет? Какая прям рыба здоровая. Водичка кристальная, чистая. Слушайте, да, мне многие пишут: Женя, а как у вас там дела, как у вас там дела? Просто в СМИ все раздувают, что тут вообще Турцию уже с лица земли стерла, затопила. Сегодня, видите, как не зайдешь. Там сегодня как потопы какие-то прям, ну, то есть, на самом деле вообще все хорошо. Анталию вообще не трясло, слава богу. Вот, она не на разломе находится, разлом там, где граница с Сирией проходит, там были землетрясения на востоке. Здесь вообще, я говорю, я даже не проснулся. Вот, и остальных толчков тоже здесь вообще почти не ощущалось. Жена у меня чувствует, я нет. А так, и говорят, что у вас там куча беженцев. Ребята, вот старый город, Калечи, сейчас у нас, смотрите, сколько, 12 часов дня. Народу вообще не так много. Сейчас, ну, к выходным, может, побольше будет. Никаких беженцев нет, да, какая-то часть отелей приняла к себе беженцев, но не пятерки, не пятизвездочные отели. Вот, тут мы были в скольких уже, в 3 отелях, по-моему, 2 после землетрясения. Вообще народу мало, вот, потому что, ну, расселяют по таким малоизвестным отелям, вот. Ну, и IC, по-моему, еще принял, но все равно сейчас, когда сезон начнется, они их куда-то будут тоже отправлять. Сейчас, не знаю, там жилье какое-то им строят или куда расселять будут. В общем, в Анталии вообще, по ощущениям, по народу, ну, как бы нет никакого, никаких беженцев нигде не видно. То есть, куда-то расселили, где-то они живут. Вот. Ну, по всей Турции, естественно. То кто-то там говорит, что у вас в Анталии все в беженцах, все трясет. Люди даже боятся в отель ехать, вот. Нет, все в порядке здесь, вот. Слава богу. Вот, конечно, хорошо будет, чтобы у всех людей тоже было в порядке, чтобы там государство их обеспечило жильем. Там, я думаю, что сюда они там сказали, что все отстроят заново, построят, все обеспечат. Дай бог, конечно, всем здоровья, чтобы ничего не было, никаких ситуаций. Ну, передаю как есть. Вот в Анталии. Прямое включение. У вас, конечно, немножко задержка выйдет, но сейчас стараюсь небольшой задержкой минимум монтажа делать. Поэтому все спокойно. Можно приезжать, гулять, на лодках кататься, в отелях жить, квартиры покупать. Так что приезжайте, все здесь хорошо, все в порядке. Так, ну вы знаете, здесь можно еще туда дальше пойти погулять. Там дорожка вверх уходит и по зеленой территории. Там торговые ряды есть. Я вам показывал много раз. Кто не смотрел, смотрите. Прям может забить Калечи, Машков. Все, а мы в обратную сторону потихонечку поехали. Ну вот, кстати, набережный Конь-Алтай. Видите, сейчас днем тоже народ немного. Кто работает, кто бегает, кто на велосипеде катается. Сейчас тоже поеду работать дальше. После заезда 24 километра на данный момент получилось. Замеры, промеры сейчас сделаю. Солнышко куда-то убежало. Но вряд ли меня не убежит.